как пел Адриано Челентано в своей песне «Сузанна, сете джорно Портофино». Вот я уже 7 дней в Портофино, а ты уже месяц в Сан-Тропе. И мы сегодня в Портофино. Маленькая, рыбацкая, уютная деревушка. Портофино обязан своему названию римлянам. Они назвали это местечко Портус Дельфини, что означает порт дельфинов. Когда-то эта бухта была полна дельфинов. До сегодняшнего дня дошло лишь название Портофино. Маленькая, красивая, с цветными домиками, с яхтами, с ресторанами, с магазинами, но по-прежнему уютная, душевная. Здесь совершенно прекрасный климат. Здесь даже сейчас, в час дня, не так сильно чувствуется жара, потому что все время обдувает морской ветерок. Красивейшая маленькая бухта. Когда-то она относилась к аббатству. С 13 века была под Генуэзийской республикой. И здесь даже базировался флот. Когда-то была под Флоренцией, а с 1861 года вошла в состав Италии. Я лишь могу порекомендовать когда-то здесь побывать.